Powerbank с номинальной мощностью 22 тысячи мАч, максимальной мощностью в многопортовом режиме 300 Вт, поддержкой мощности в 140 Вт для MacBook, 120 Вт для продукции от Xiaomi, 4 разъема для зарядки, поддержка большого количества различных протоколов, удобный экран, на котором отображается полезная информация, компактные габариты, стильный дизайн, вентилятор для рассеивания тепла, режим концентратора, и это только малая часть того, что нам заявляет сам производитель в рекламе к Powerbank под названием CookTech. 30 Powerbank, 40 тысяч мАч, 300 Вт макс. Но как на самом деле дела обстоят у данной модели, я сейчас вам расскажу и покажу. Распаковка. Выглядит упаковка отлично, ко всему она выполнена в форме шкатулки, но, к сожалению, упаковка пришла слегка помятая. На коробке есть изображение, название и краткие характеристики модели. Упаковка хорошая, в комплекте мы имеем сам Powerbank, руководство пользователя и кабель с Type-C на Type-C, поддерживающий 240 Вт длиной 53 см. Вес Powerbank внушительный, 1130 граммов, а габариты 106 на 86 на 82 мм. Розыгрыши море, читаем описание, какие сейчас актуальны. Постоянно это 5 Mi Band 8 серии, разыгрывается за лайк, подписку и комментарий к любому видео ежемесячно. С следующего месяца начну по одному смартфону в месяц просто разыгрывать. Подписывайтесь с колоколом, перейдем же к Powerbank. Полетели. Выглядит Powerbank и вправду хорошо. Данный Powerbank, учитывая свои характеристики, получился довольно компактным, за что плюс. Корпус выполнен из качественного пластика с матовым покрытием. Также с верхней части есть глянцевая прозрачная вставка с беспроводной областью для зарядки. Две резиновые полоски для предотвращения перегрева, а с тыльной части решетка, за которой можно разглядеть встроенный вентилятор для охлаждения. К слову, предусмотрели и отверстие с нижней части корпуса. Собрана модель однозначно качественно, в интернете можно найти разборку данной модели, кому интересно. Удобно, что Powerbank имеет антискользящую вставку для того, чтобы устройство устойчиво находилось на поверхности. А для удобной транспортировки, назовем это так, предоставили ручку с надписями CookTech. Далее можно обнаружить информацию, технические характеристики и кнопку питания, которая находится с фронта под экраном с надписью CookTech и сам экран. Экран же показывает текущий заряд в процентах и кольцом, входная и выходная мощность, режим концентратора и не только. В режиме концентратора, который включается двойным нажатием на кнопку, можно подключить его к ноутбуку или настольному компьютеру через Type-C, а затем подключить, к примеру, мышку или клавиатуру через порт USB-A. Даже внешние накопители можно подключить. Далее, заявленная емкость 40 тысяч мАч и номинальная 22 тысячи мАч. 5 вольт 3,6 ампера. Номинальная по моим тестам 24 681 мАч. 4,8 вольта 3,1 ампера. Батарея литий-полимерная, аккумуляторный блок модель P01ST, номинальное напряжение 3,6 вольта. От зарядного устройства на 100 Вт от 0 до 55% Powerbank заряжается за 1 час 20 минут и с 0 до 100% за 2 часа 25 минут, что довольно быстро. Ко всему, во время подзарядки устройство не перегревается, но отмечу, что в среднем зарядка была на 65 ваттах. Что касается разъемов, Type-C поддерживает такие протоколы, как FCP, ECP, AFC, QC версии 3.0.5.0, Power Delivery PD версии 3.0, PPS, PCP и Apple на 2,4 ампера. На вход и выход у него максимум 100 Вт. Type-C 2 поддерживает FCP, SCP, AFC, QC версии 3.0.5.0, PD версии 3.1, PPS, PCP и Apple. На входе и выходе у него максимум 140 Вт. USB-A1 и USB-A2 поддерживают только на выход. USB-A поддерживает FCP, AFC, Quick Charge версии 2.0, PCP и максимум выдает 22,5 Вт. А USB-A2 уже поддерживает PD версии 3.0, QC версии 3.0, FCP, AFC, Xiaomi, PCP и выдает максимум 120 Вт. Как распределяется мощность между разъемами, вы видите на экране. Отмечу, что в многопортовом режиме можно получить до 300 Вт. Заряжать можно до 5 устройств одновременно. Зарядке, разумеется, поддаются ноутбуки, смартфоны, планшеты, колонки, смарт-часы и даже наушники. Исходя из этого, делаем вывод, что режим малого тока присутствует. Что касается беспроводной области для зарядки, она может выдавать до 20 Вт, если заряжать смартфоны от Xiaomi, до 7,5 Вт, если заряжать смартфоны от Apple, и до 5 Вт для зарядки других устройств. По моим тестам, если использовать беспроводную
беспроводную зарядку, то iPhone 15 Pro можно зарядить полных 4 раза. При этом от 0 до 60% смартфон заряжается за 1 час 20 минут, от 0 до 80 за 2 часа 10 минут и от 0 до сотки за 2 часа 35 минут. Powerbank тратит на одну такую зарядку 20% заряда. По кабелю же iPhone 15 Pro заряжается в среднем 20 Вт, максимум значение подскакивало до 24 Вт, а при этом от 0 до 40% смартфон заряжается за 20 минут, от 0 до сотки за 1 час 10 минут. В среднем, потратив 9% заряда, ко всему мы можем зарядить Powerbank'ом iPhone 15 Pro по кабелю около 9 раз на 100%. MacBook Pro на 13 дюймов 2020 года Powerbank зарядила от 0 до 40% за 40 минут, от 0 до 55% за 1 час 5 минут, от 0 до сотки за 2 часа 15 минут, потратив 37% заряда самого Powerbank'а. Зарядить подобный ноутбук можно полноценно 2 раза. И еще на третий раз останется на 60%. Далее, по нагреву. При зарядке 120 Вт нагрев был несущественный. Если же использовать все разъемы для зарядки, нагрев будет заметный, но при этом все в пределах нормы. Сквозная зарядка поддерживается. Во время зарядки при 300 Вт он не вырубался и вентилятор сильного шума не создавал. CookTech 30 Powerbank также позиционируется как безопасное устройство для использования. Да, и по отзывам тех, кто уже приобрел данную модель, а их хватает, и по моим наблюдениям, данный Powerbank действительно качественный продукт, которым можно пользоваться без боязни того, что у него может загореться контроллер или он может перегреться и навредить вашему устройству. Конечно, я не исключаю этого, так как это, разумеется, может произойти. Минусы, к сожалению, по авиационным правилам его нельзя брать с собой во время перелетов. Заточен он под устройства Xiaomi и Apple, и цена не всегда радует. Но цена радует во время распродаж. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок. Сейчас идет распродажа. Это значит, что Poco X6 в районе 18-19 тысяч, X6 Pro продают по 23, Xiaomi 14 продают по 60 или по 58 тысяч, и 14 Ultra стабильно висит по 99, притом это глобальных версий, и иногда падает до 80. Все в телеграм-канале Польза.нет. Мой личный телеграм-канал, где я делюсь результатами тестов до обзоров, и телеграм-канал взаимопомощи, где вам подскажут, что лучше приобрести под ваши условия и т.з. Резюмирую, CookTech 30 Powerbank 40 тысяч мАч, 300 Вт, и еще один отличный Powerbank. Конечно, он не из дешевых, но если вам удастся урвать его на распродаже, то, думаю, вы будете не разочарованы. Разумеется, если вы знаете, зачем именно вам подобный Powerbank, так как, возможно, вам хватит и другой модели, к примеру, без беспроводной области для зарядки или какой-то большой емкостью. CookTech 30 Powerbank — хороший выбор для посиделок на природе в небольшой компании, но в других сценариях использования лично я не вижу данную модель актуальной, так как в городе есть различные заведения, где можно подзарядить свое устройство. Для путешествия данная модель не подходит, она очень большая. С другой стороны, я думаю, что сценариев использования может быть много, и здесь уже включается ваша фантазия. Спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал с колоколом, девайсу от меня однозначное да. Добра и удачи вам, дорогие друзья!